Сьогодні будемо багато говорити про ситуацію на фронті, тому що надходять важкі звіти повідомлення. Зокрема, коли ми беремо Куп'янськ, і повідомляється, що лівобережжя осколу, ситуація там починає ставати критичною. Наші військові принаймні так її описують. Кажуть, що приправи знищення, логістика під ураженням ворожих дронів, а ті переправи, які вдається наводити, росіяни знищують з усіх стволів. І як тільки наші інженери відновлюють переправи, одразу все прилітає. Крім того. Була доповідь Герасимова Путіну, і він розповів йому, мовляв, каже, що на Куп'янському напрямку в оточенні знаходяться до п'яти тисяч військових збройних сил України. Роман Григорович, якщо дивитися на карту, наскільки чи дійсно можна говорити про критичну ситуацію вже для наших військових, чи можна говорити, що це є оперативне оточення, і чи тоді стоїть питання про виведення наших військ? Ну, Герасимовский скорее всего, говорит о левом береге Оскола, Осколского водохранилища, то есть от Купинска по левому берегу до Боровой, ну вот примерно так. Он думает, что это, ну, он, он это подает как окружение, но это не окружение на данный момент. Да, там вот тяжелейшая ситуация в Купинске в самом, но по левому берегу, в принципе, там есть несколько переправ, и река как таковая, она все-таки там, Осколского водохранилища уже практически нет там а река Оскола, она, в принципе, небольшая. Россияне же вот смогли на правом берегу Оскола закрепиться. Но так же самое мы держим сейчас, сейчас на левом берегу. Там тяжелая, почему? Потому что основная логистика шла через Купинск. А россияне сейчас уже в Купинске находятся. По крайней мере, логистику эту перерезали. Сложно перебрасывать именно по основной логистической цепочке. Хотя там много второстепенных, потому говорить об оперативном окружении, ну уж точно еще, еще рано это как минимум. Если уже там сложится ситуация слишком критическая, уйдут на правый берег через оскол, там небольшая проблема. То есть там действительно там около бригады на левом берегу находится, то о чем говорит Герасимов докладывает Путину. Потому тут больше, наверное, бравады, я бы так сказал. Бравады с одной стороны, а с другой стороны ИПСО. Надо не забывать, что россияне используют первых лиц государства очень часто в качестве говорящих голов под информационно-психологические спецоперации. Для того, чтобы надавить сейчас, они выдавить наши войска с левого берега не могут, а для того, чтобы надавить на них, на них психологически, на родственников, на которых бойцов, которые на левом берегу находятся, вот используется такая и российская, в которой включены в том числе и уровня руководителей, уровня того же Герасима. Потому тут надо с осторожностью относиться к, этому, к этой информации. Хотя реально тяжелое, тяжелое положение на линии фронта у нас на всем юго-восточном фронте, начиная от Васильевки и заканчивая и Купенском. Почему ваше недостаточное количество, недостаточная плотность недо... у Комплекта, комплектация корпусов новых вновь созданных, правильно созданных корпусов, она желает лучшего. То есть, а то, то тот единственный механизм, как можно укомплектовать эти корпуса мотивированным профпригодными бойцами, до сих пор не запущен. Нам примерно, примерно надо для полной комплектации корпусов в районе сотни тысяч профессионалов. Не говорю о усифицированных это лучше тогда не надо называется, нет смысла ставить под ружье людей, которые воевать не могут. Как и нет смысла никакого загонять в операционную, допустим, людей с улицы, которые операцию проводить не могут. Та же самая картина называется «убьют пациента». А здесь даже этого делать нельзя ни в коем случае. Напитывать надо, то есть комплектовать только профессионалами. Сейчас у нас есть несколько механизму, как укомплектовать профессионалов. Первый механизм долгий, через рекрутинговые центры пригласить профессионалов на выполнение боевых задач. Но пока не будет заменена хотя бы одна, хотя бы одна ветка власти. Почему? Что у нас к властям сейчас большой недоверие. Ко всем трем ветвям. И к исполнительной, и к законодательной, к судебной. Хотя бы одну ветку, если заменить, правильно заменить ее, можно поставить строй, в принципе, люди пойдут в войска выполнять боевую задачу восстановления суверенитета, если во главе государства хотя бы в одной ветке будут находиться люди, которым есть доверие. Оптимальный вариант, исходя из нашего состояния на данный момент, боевых действий, невозможности проведения выборов, оптимальный вариант это заменить исполнительную ветку власти. То есть создать кабинет народного доверия. Премьер-министра и кабинет министров, это десяток, полтора десятка человек, поверьте, есть у нас такие люди, которым есть доверие общества с базовым военным образованием и некоторым бэкграундом, допустим, технологическим заключать. Потому что практически любой военный, у него второе образование всегда техническое. Летчик-инженер, ну так, на, на вскидку, то, что первое, что в голову приходит. Потому есть инженерное образование, естественно, военное. То есть это практически все, все плеяды наших военных. Потому замена, вот это степ-бай-степ, step step. сначала замена за 24 часа кабинета министров. Это уже показала эта Верховная Рада, как она меняет за 24 часа кабинет министров. Только не перемешивать надо, а конкретно заменить. После того, как во власть войдут, в исполнительную власть войдут люди, которым есть доверие, тогда потянутся, по крайней мере, в рекрутинговые центры, которые уже созданы, наконец-то созданы. В рекрутинговые центры потянутся, естественно, профессионалы. Вот здесь надо понимать, что профессионал стоит дорого. Поэтому надо финансовую подушку определенную с хорошим финансированием. И тогда у нас будет один поток, но он длительный. То есть это целый процесс. Это на год может растянуться. А для того, чтобы быстро решить вопрос, надо около 100 тысяч правоохранителей поставить строй, завести в состав вооруженных сил Украины. У нас правоохранителей где-то, ну, грубо госслужащих, до полумиллиона. Пятую часть да, поставить в ротационном режиме, допустим, с заводом ВСУ, ну, это возможно однозначно. Тем более, это действительно профессионал. Дело в том, что ну, правоохранители, все, вся силовые структуры – у нас они подготовлены к выполнению боевых задач, они умеют держать в руках оружие, они знают, как с ним обращаться, они знают, что такое приказ, они умеют воевать и выполнять боевые задачи, в том числе в составе группы. И этому учат иногда годами, это не, не за, за месяц научить или за два, неважно. За год годами учатся, Три-четыре года надо учиться в военном училище, для того, чтобы эти все моменты знать в Потому Возможность така є, і тільки так можна рішити вот проблеми нашої на всій лінії фронту, а вона на всі, на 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 начина от починають Васильівки до именно іменно із недостатка лічного составу Роман Григорович, Ви в цілому так розповіли про причини про проблематику і як їх вирішувати, але дозвольте, я уточню все ж таки, щодо до лівобережжя осколону. Тобто, з цей плацдарм, враховуючи складність там ситуації, про яку ми вже також проговорили, чи тоді постає дійсно питання ну, утримання його в таких самих умовах. Ну, а однозначно его надо удерживать. Дело в том, что пока возможности есть. То есть снабжение есть через Оскол. Оскол – это небольшая река. Там, да, там было Оскольское водохранилище, но оно оно сброшено уже. То есть осталась река, она сама по себе не широкая. Потому вот как россияне на правом берегу Севернее Купинска находятся, Оскола, а это плацдарм. Как мы находимся на левом берегу Оскола, это тоже плацдарм. И мы их выбить не можем, и они нас выбить не могут с левого берега. Там хорошие позиции. Вот от Купенска до Боровой, это же как раз Купенск узловой. Это очень важно, кстати, его удерживать. Этот левый берег, вот этот плацдарм, о котором мы сейчас говорим, от Купенска до Боровой, там как раз Купенск узловой находится. Потому нам ни в коем случае нельзя его передать в руки россиян потому что они тогда будут использовать его. Во-первых, Купинск узловой это очень такая серьезная узловая станция, хорошая рампа, то есть там подъездные пути, рампы для погрузки, разгрузки железнодорожных грузов, военных в том числе. Поэтому россияне туда рвутся на левый берег, поэтому нам надо его удерживать. Но для удержания в, на левом берегу этого плацдарма нам, нам надо удержать Купинск его разблокировать. То есть там надо провести войсковую операцию по Купинскому направлению. Сейчас эта операция проводится. Там, да, тяжело на данный момент, потому я почему я обращаю внимание, что это и ИПСО, и именно в котором уже Герасимов даже участвует вместе с Путиным, и, ИПСО ПСО для того, чтобы выдавить наши войска с левого берега, чтобы там у них была ситуация ну, психологическая ситуация тяжелая. на данный момент опасности нет абсолютно никакой по левому То есть есть механизмы там, снабжения и удержаться можно. Еще раз повторюсь, там сейчас проводятся некоторые контрнаступательные операции средствами поражения дальними, в том числе именно по Купинскому направлению. Все прекрасно понимают, что военные прекрасно понимают, что отдать, допустим, Купенскую злот не так Купенск как узловой зловую отдать россиянам, это создать такой же э, хаб военный э, в районе Купинска как он сейчас создан в Валуйках То есть такая же самая железнодорожная развязка, это те же это военный хаб э, который запитывает Купинское направление. И если мы Купенскую зловую отдадим, вот считайте это еще ближе уже на нашей территории будет э, эта это проблема, которая уже потом через Купинскую зловую они, они смогут вернуть обратно утраченные несколько лет назад позиции, которые они захватили с 22 года. Это вплоть до Боровой, это практически левый берег Северского Донца можем потерять. В том числе и Изюм, он там с правого берега, но тем не менее в районе Северского Донца. Это значит Боровая, Изюм, и это уже будет проблема для Славянска и для Краматорска, через Лиман в том числе, потому что россияне после Купинска, Купинского узлового начнут движение по левому берегу в сторону Лимана. Потому ситуация сейчас, во-первых, на нее уже однозначно обратило наше военно-политическое руководство внимание, туда уже направлены дополнительные силы. Сам знаю наши ребята, которых мы неоднократно рекламировали в эфире, тот же Ахиллес, он сейчас уже до уровня, до уровня Бригада разросся, то есть уже там работает по этому направлению. 92-я бригада наша тоже это там же. То есть идет накопление сил, средств, туда переброска идет, я думаю, стабилизирует ситуацию. Хотя сейчас очень сложно на данный момент, после того, как россияне уже в Купинск запоздали. Ее не, нельзя было до этого состояния доводить всякими сумскими операциями, так называемыми. Спасем Киев, потому что там какой-то безумный депутат увидел опасность для Киева и начал взрываться. Вы хоть ее вытащите, в конце концов, она уже до центра земли докопалась, ну, прокапывая фортификационное сооружение возле Киева. То есть эта проблема была в стратегическом, неправильном стратегическом видении, как минимум военно-политического руководства.